Добрый день, друзья! Сегодня в своем коротком видео я хочу сделать отзыв о онлайн-школе «Мастерская мастеров». Меня зовут Блинникова Ольга, мне 63 года, в сетевом маркетинге я уже более 14 лет, и из них более 5 уже непосредственно развиваюсь на интернет-пространстве. В свое время, когда я пришла только изучать ведение бизнеса в сети интернет, я сразу же столкнулась с одной проблемой, с тем, что я покупала очень дорогие обучающие курсы, покупала разные программы. Ушло очень много денег на то, чтобы научиться работать в сети интернет. Пройдя вот эти многолетние мыторства по интернету, я поняла, что нужна особая система ведения новичка за руку, чтобы он не мучился и не совершал те действия, которые мне пришлось совершать много лет. И была организована онлайн-школа «Мастерская мастеров», я являюсь ее организатором и руководителем, где каждый новичок на бескорыстной основе может пройти либо недельный, либо двухнедельный обучающий курс и практически понять, какими программами ему надо пользоваться, что он должен уметь делать, то есть на практике освоить все методики ведения бизнеса в сети интернет. Точно так же у нас еще и есть тренировочный центр «Диалог», где каждый ученик, он на практике отрабатывает навыки ведения деловых переговоров в скайпе и выход в прямой эфир. И это все происходит действительно в онлайн-школе «Мастерская мастеров». И сегодня я могу вам сказать, что результаты, которые мы получаем после того, как люди проходят обучение в онлайн-школе, они просто радуют. Они просто радуют, и этому свидетельство тех отзывов, которые люди пишут про работу онлайн-школы. Друзья мои, для меня онлайн-школа – это тренировочная база моих партнеров. То есть каждый партнер может стать мастером в нашей онлайн-школе и наработать вот этот опыт проведения тренингов, отработать свое ораторское мастерство. Поэтому я приглашаю практически всех людей, кому интересен сетевой маркетинг, кому интересно научиться проводить прямые эфиры, проводить тренинги, создать свою систему обучения. Добро пожаловать к нам на онлайн-школу. Это первая ступень. Далее вы можете перейти на вторую ступень, то есть стать уже непосредственно мастером внутри нашей команды. Друзья, но это не конечная цель работы онлайн-школы «Мастерская мастеров». В рамках этой школы у нас идут видеомарафоны. Один из этих видеомарафонов мы сейчас уже завершаем. Сегодня у нас будет последнее уже занятие. Марафон этот, конечно, проходит внутри команды, потому что мы на практике отрабатываем основы основ бизнеса. Я думаю, что вы можете познакомиться с результатами работы наших учеников, открыть, пройдя по ссылочке, которая будет опубликована чуть позже под этим видео, и познакомиться с результатами работы наших мастеров. И что может сделать человек, который пришел в интернет с минимальными знаниями ведения бизнеса в сети интернет. Добро пожаловать в онлайн-школу, добро пожаловать в тренировочный центр «Диалог». Мы вас приглашаем научиться вести бизнес грамотно, красиво и используя последние разработки в цифровых технологиях, потому что мы обучаем работать с умной программой SpaceBot, и следующий видеомарафон у нас будет посвящен непосредственно настройке SpaceBot и подключению его к системе автоматизации бизнеса в сети интернет. Добро пожаловать! С вами была сегодня Блинникова Ольга. Следите за новостями. Пока-пока!